Всем привет, меня зовут Илья, и сегодня в DIY я буду делать мощный арбалет из композитной арматуры. Год назад я переделывал арбалет из пружины во что-то рабочее, но все-таки это осталось игрушкой. Идея что-то сделать более мощное у меня родилась сразу же после завершения проекта, но растянулась почти на год. Дело в том, что самый сложный элемент арбалета это узел спуска тетивы, собственно орех, удерживающий тетиву, и спусковой крючок. Так как я не силен в слесарке, я искал токаря-фрезеровщика, который мог бы мне изготовить эти две стальные детали. Но, увы, такого за год не нашлось, по крайней мере, за какие-то разумные деньги. Так проект и оставался бы в виде идеи, если бы мне на глаза не попался мебельный ролик с AliExpress. Недолго думая, я его заказал и подготовил остальные детали арбалета. Я не буду повторяться для краткости по поводу изготовления ложа. Оно фактически такое же, чуть больше, как у арбалета из пружины. Разница лишь в том, что к передней части арбалета прикручивается стремя, удерживая которое ногой можно будет зарядить арбалет. Да, зарядить с руки этот арбалет уже будет проблематично, ведь я ожидаю усилия больше, чем 20 кг, может килограмм 30. По поводу изготовления плеч арбалета из композитной арматуры тоже не буду повторяться. Все то же самое, что и в композитном луке. Соединяем два куска арматуры по 650 мм. Обматываем нитью, заливаем эпоксидкой, сверху закрываем термоусадочными трубками и силовыми профилями из алюминия, затянутыми болтами. Тетива из 3 мм стальной проволоки длиной в 600 мм. Итак, когда придет ролик, берем его и осматриваем. Уже видно, что это почти готовый орех диаметром в 60 мм с желобом под стрелу. А еще он с подшипниками, вообще роскошь. Остается вырезать только паз для тетивы и полочку для упора. Берем болгарку и долго и муторно выпиливаем. Лучше, конечно, пилить на стойке, так как углы получатся более ровные, но в любом случае нужно будет доработать напильником, потому что кривизна поверхности в орехе приведет к тому, что стрела, болт будет лететь криво, нужно будет уже по месту регулировать. Затем, опять-таки с помощью болгарки стального плоского профиля толщиной в 2 мм вырезаем детали под спусковой крючок. Собственно, нужно 3 детали: сам крючок, соединяющая пластины и, собственно, сам упор. Здесь важно уточнить, что, конечно, лучше брать сталь толще, так при ударных нагрузках будет меньше ее вести. Но при этом стопорный паз в орехе крайне нежелательно делать глубже 1,5-2 мм. Упор будет очень сложно сдернуть. Все 3 детали в итоге зажимаем магнитными уголками и свариваем электродуговой сваркой. Все, что останется, это по месту сделать отверстие в 6 мм под силовой болт, на котором будет вращаться орех. Орех нужно закрепить так, чтобы примерно начало паза совпало с уровнем поверхности ложа. Устанавливаем, проверяем, что орех свободно вращается. Затем также по месту ставим спусковой крючок. Пока можно ничего финально не закреплять, идем, пробуем вообще, что у нас в итоге получилось. Я, честно говоря, не сделал арбалетные болты, поэтому я буду стрелять обычной средней стрелой от лука. Силы арбалету хватит, и заодно посмотрим на стабилизацию. Вроде оно работает. Возвращаемся в мастерскую. Теперь нам надо закрыть все открытые части в ложе деревянными заглушками. Выпиливаем из фанеры нужные контура и устанавливаем их на клей.
Снизу тоже делаем заглушку. Но я что-то просчитался с тем, что 60-миллиметровый орех плюс спусковой крючок при спуске будут выходить за габариты 40-миллиметровой доски, из которой изготовлена наша ложа. Ну, это не беда. Берем рейку, отрезаем два куска толщиной в 5-6 мм и приклеиваем рейки, тем самым увеличив глубину ложа. Дальше вырезаем нижнюю крышку из фанеры. Но здесь еще не забываем добавить упорную пружину, поджимающую спусковой механизм к ореху, а также делаем отверстие в передней части. Сюда мы поставим батарейный отсек для лазерного прицела. Ну, наверное, что-то можно было взять серьезное, но мне подойдет и обычная 5-вольтовая лазерная указка. Она сносно работает, фокусируется на 5-10 метрах, а дальше стрелять это уже для меня будет редкостью. Батарейный отсек — это 4 мизинчиковых батарейки, дающих в сумме 6 вольт. На отсеке есть тумблер, так что ничего городить отдельно не надо будет для включения лазера. Закрепляем батарейный блок деревянным прижимом и также можем прижать лазер в передней нижней части арбалета. Но этого пока не делаем. Нижнюю крышку крепим на саморезы, не приклеиваем. Нам еще нужна будет тонкая настройка и разборка. Идем на стрельбище, будем пристреливаться. Ставим арбалет на станину, стол, прижимаем его струбцинами и удостовериваемся, что выстрел одной и той же стрелой болтом дает примерно одинаковый результат, что кучность тоже в норме. Разлет буквально пара сантиметров у меня получился. Дальше выставляем лазерную указку вместо попадания стрелы и добиваемся максимальной воспроизводимости результата. Ну, вроде как пристрелен арбалет. Давайте попробуем с рук. И вот тут печальный вывод. Арбалет стреляет совсем не туда, куда я его пристреливал. Ну, почему-то. Я думаю, дело в том, что в момент нажатия на спусковой крючок усилие тянет арбалет в сторону. Я правша, соответственно, вправо. И так как усилие направлено вниз, то стрела при срыве уходит вверх. Еще вариант: изменить размер и вес болтов. Как говорят средневековые источники, при более короткой длине болта его вес должен быть даже больше веса стрелы. Ну и плюс центр тяжести возможно влияет, так что сделаем разный стрел. Давайте сделаем еще несколько штучек. И что-то как-то не очень. Ладно, для стабильности сделаем арбалетный болт длиннее, увеличим длину с 30 до 40 сантиметров. А затем, очень аккуратно изменяя углубление в орехе, калибруем усилие. Немного уменьшим его, сточив самую нижнюю грань. Ну, уже лучше. Не буду снимать дальше пристрелку, перейдем сразу к покраске. Берем синюю в тон плечам арбалета масляную краску и красим кисточкой. Когда краска высохнет, при желании можно будет еще покрыть поверхность лаком. Это, конечно, не обязательно, но так для эстетики. Главное, верхнюю часть ложи красить очень тонким слоем и удостовериться в его идеальной гладкости, иначе всю краску тетива быстро оторвет. В итоге у меня получился такой вот арбалет. Да, тут резьба и расцветка с языками пламени. Надеюсь, результат будет такой же огненный, как и внешний вид арбалета. Финально идем на стрельбище.
Вот и все. Если вам понравилось это видео, то вы знаете, что делать. Ставить лайки, конечно же, оставлять комментарии. Если вы здесь впервые, то подписывайтесь на канал и бейте в колокол, чтобы не пропустить новых видео. С вами был Илья, пока-пока.